Я Кадыров в рот стал просто. І... Молодец. Я хочу дочекатися, коли до мене, до мене прийдуть ці кодировці і будуть казати, О, давай, вибачайся. Суки. По, половина Росії там всі бояться Кадирова, Покоренный народ, а росіянці бояться, покаренный народ. Рабствуйте. Приветствую. Про что спилкуетесь? Что еще? Про что спилкуетесь? Я с пилами не занимаюсь. Про что общаетесь? А, да, про да, все подряд? Не знаю, ну вот как собеседник тема у нас. Давай, почему, почему Россия боится Кадырова? А в чем это заключается? Можешь сказать сейчас вот на камеру Кадырова, я Кадырова в рот нас. А в чем это заключается? Ну потому что все боятся, что придут люди и вы будете извиняться потом. Вот смотри, я могу сказать, я Кадырову в рот сам просто имень а его. Алексеенко, можешь рассказать? А да, при чем? Я же не про Путина тебе говорю, или, или Кадыров твой президент? Нет, подожди, я могу сказать то же самое. Давай какой-нибудь этот. Давай. Ты с какой области? Не, я Крым. Давай скажу, смотри, я да, Константинову, да, да, я Константинову в, серьезно, рот, и Аксенову в рот, я в рот двум этим ублюдкам. серьезно с Крыма? Ну, или да. ты... Я с Крыма, да. Я говорю, я Аксенову mm -hmm. в рот сал и Константинову в рот сал двум этим ублюдкам. А назови свой канал, как он называется? Мой один плюс один. Нет, нет, ну вот с которого ты сейчас стрим ведешь. Один ну, чтобы посмотреть. Ну я партнер, я партнер нет, то, что ты с Крыма. я ж тебе я партнер Коломойского. Канал один плюс один. Ты прям с 1 плюс один со студией, да, вещаешь. Ну, а ты думаешь, откуда у меня такой вещи? Ты... А почему ты боишься это сказать? Так я не боюсь, проблема? я тебе сказал один плюс один, в чем проблема? Ты думаешь, у, Нет, у меня не может быть один плюс один канала, что ли? Один плюс один, да? То есть ну, у да. тебя сейчас стрим, правильно? Угу. Ну ты вряд ли его найдешь, он на территории России запрещенный. запрещенной. Угу. Я понял. Угу. Молодец. А что ты с***ся сказать, какой у тебя канал? Я ну, чтобы сказал, узнать, один ты плюс правда стримы или нет. Да один плюс один, я да, говорю. Почему? Да какая разница откуда нет, откуда я? Почему? Мы ж не об этом. Давай менять тему да и нет, Да нет, никак. А как, то как, ты зацепился, Подожди, ты глядил. Стой, слушай ты вот говоришь, я там Давай, Смотри, я с города Саки делай, что хочешь с этой информацией. Мне пофигу. Давай дальше по теме войны. Давай, давай петля, петля. Давай. Ты так и будешь как сучка, прыгай туда сюда с на тему. От чего вы сразу не нормально сказать? Меня, меня настолько удивляет, вам каждый раз, когда говоришь что россияне, а вот россияне ушли. Каждый раз, когда я говорю откуда, у вас начинает сразу перг гореть, и вы такие. Это как один у вас там был такой с флагом, с флагом сидит такой. А говорит, давай я из с Крыма, давай проверим. Ну еще проверили, да, и номер телефона, и все, все проверили. Он такой, все говорит, тебе пизда. Ну приехали ФСБшники, дали штрафчик на 45 тысяч, и что дальше? Что дальше-то? Ну так скажи свой канал. Что ты же я можешь говорить? Я же сказал угодно. один плюс, я же ну, ебан. Смотри, один плюс один. Ну. ну так это ж не то. -то. Смотри, там где где я трансля... трансляцию ищи Вон, в эфире, в эфире, в эфире. Вот ищи. Смотри, вот сколько ручника. там каналов в эфире. Все. И там есть один я из них. Да, да, да. Один да. плюс один это мой канал. Угу. что Это тебя тут нет. Ну, новое значит. Значит, понятно все. Секун. Давай, это кто виноват секунду. в войне, Россия или Украина? Конечно, Украина. В чем виноват Украина? Украина, Украина. Украина. В чем виноват? Называй правильно, Украина. В чем виновата? Ну как, звали нас? Мы пришли. А мы где звали? Пришли. А Где звали? Ну, посильнее, мы посильнее. Вот, а мы где пришли. звали? Спрашивают. Ты что, тупой? Ну как, орали же вы. Что? вы же орали москаляку на геля, кто а не ты скачет, Ебан, что ли? А где, где звали? Звали, это типа приходите. Мы говорили, что вас надо на кухне всех насадить. Причем здесь ну, мы вот, звали? Вот мы пришли. Мы же пришли и говорим. Давайте попробуйте, ребята. А, так мы делаем это. Третий О, год уже. Серьезно? Ну да, третий Серьёзно? год вас на Кукан садим. Mm -hmm. Ты не заметил? А что за... вы третий год ничего сделать не можете, скажи мне? За 23-24 за да. год, одну хотя бы вообще этот... Э... Что вы захватили обратно? За 23-24 за год... 23-24 год... А работино, например. Да. Что работино. вы? Работину. Работино. Вы обратно забирали, да? Да. да, да И там официально прям были солдаты, вот прям наши да. говорили. Да. А, в СРФ говорили, мы на работе на работе, да? Да. Да, мы там работаем. Мы там работаем. Базара нет. И есть. мы такой... забрали? Забрали. Краматора забрали. Но мы... Забрали. Так. Ну так ты меня так. попросил одно назвать? Я тебе назвал. Смотри. А что вы за чё вы вторая армия мира против 22-й армии мира? Уже 33-й а тр... год не Что такое вообще? Веди, пожалуйста, что такое вторая и первая армия мира? Да, конечно. Смотря, смотря по какому показателю, их пять всего. Так, если, по численности, если по численности людей, то вы пятая. Если по да. потенциалу военному, то вы вторая армия мира. И именно по военному ну. потенциалу Украина является 22-й армией. Ну, уже 18-й. На момент нападения так. была 22-я армия мира. Так вот скажи мне, как так получается, что третий год вторая армия мира на Кукан насаживается? Я тебе объясню, потому что давай. работаем аккуратно. Там есть наши люди, Ой, которые а ваш блогер, до сих пор за Россию. Ваш блогер российский приезжал недавно. Какой? Вот он приехал в Бахмут. Я не знаю, я по, по именам Какой? ваших докторов не знаю. Нет, ну ты скажи. Ой, ну давай проверим. Давай. Российский проверим. Я блогер, посмотрел. российский э, блогер про Бахмут. Так. А, ну, в принципе, проще так. Кто помнит, как фамилия именно блогера? Напишите мне в комментариях, чтобы я его не искал сейчас. Блогер, а, который на... на стриме, да? И страшно говорить, что за стрим. Я ж тебе сказал, один плюс один канал. Ну нету его здесь. Но ты херово ищешь. Mm -hmm. Сейчас мне ответят, кто это был из блогеров, и я тебе скажу. Так вот он приезжал туда. А а как так ой, ой, мне, не Я не запоминаю тропейджи. имена российских блогеров, они мне не интересны просто. И вот, и он такой говорит, а за что мы здесь, говорит, воюем? Тут, а, а Сладков, Сладков, а, говорит, за что мы здесь воюем? А, здесь нет ни одного целого здания, а ты говоришь аккуратно. Что-то мне кажется, ты пиздишь немножко. Ну, так если ваши крысы прячутся по зданием, что мы можем Так сделать? ты же говоришь аккуратно. А как тогда аккуратно? Что в твоем понимании аккуратно, если от, от населенного пункта ничего не осталось? Значит, все-таки неаккуратно. Я, тебе... Я же объясняю. А да что ладно. ты думаешь? Там прям э, ракета работает как, как скальпель, то есть она за стену залезла, прям и все. И... Не, подожди, суть, точно суть, суть ударило, вообще, что? подожди, суть. Смотри, если вы заходите в Бахмут. Так, а, так. Там не остается ни одного ни одного целого здания. Значит, аккуратно и у вас, мирного населения аккуратно тоже. У вас и мирного не населения Не, перебивай. И мирного населения не тоже. перебивай. Аккуратно у вас не получается. Нет, ты продолжай. Аккуратно и у вас мирного не получается. Да вопросов нет. Же... Мирного, мирного населения но. то. А в чем аккуратность? Как проявляется аккуратность введения боевых действий? Если вы нет, подожди, объясни мне, пожалуйста. Вот ты солдат, да? Но. С тебя палят постройки пятиэтажные. Uh -huh. Ты вот сидишь в лесопосадке, с тебя uh -huh. по ней палят. Uh -huh. Я не буду разрушать здание, ну вот по твоей логике, да? Нет, Пусть я он пытаюсь меня палит. понять аккуратность. Ты мне просто скажи, что работаем, в твоем понимании аккуратно? это что? Работаем точно по боевикам. Uh -huh. Если они сидят в здании, где uh -huh. нет умных людей... Мы, угу. да, поэтому это здание а, вычищается. Так а, а, а скажи тогда, пожалуйста, а какой смысл тогда, аккуратность, неаккуратность, надо же было просто населенные пункты сносить и все? Ну, по очереди. Если бы, вы... нет, подожди, если бы мы работали, допустим, как Израиль угу. в Газе, которые угу. вообще прям там не смотрят, да, то есть они долбят по мирному угу. населению, там живут люди, не живут, просто путем неожиданности, да, угу. То есть ты знаешь, допустим, система искандер ее перехватить очень тяжело, mm. как бы там ваши не пытались ее... А у вас их допустим, бесконечное количество, 10... правильно? А ты откуда знаешь? Сколько Что? их? Ой, да это все знают. Все знают, да? <laughs> Конечно. Конечно, ну, так же а как так, и по нашей я, я тебе, и я тебе могу Понимаешь, сказать, что, -то... что -то... о количестве ракет, которые у вас были, вы заявляли до 2022 года. Это была, в так. принципе, общедоступная информация. Вы заявляли и о количестве а танков, и о количестве самолетов. Военные тайны, да. Не, вот, ну заявили, может быть, какое-то кол... количество ракет а, вы может и быть, спрятали. Да, никто ж не спорит, но только вы все равно не можете их реализовать. Что и все. Просто пойми, Что? если да. бы мы сделали, как это делает Израиль с газой... Не сможет сделать. Это Не сможете вы сделать, как Израиль с газой. Спокойно. Спорим? Если бы в Объяснить году, почему. Если бы я Объяснить еще почему. 22-й год, ну, давай. Было всем понятно, кроме вашего правительства, ага. которое заранее вывело своих детей, да, там, то есть все. <сёк> то есть можно было спокойно проработать э, Искандерами, скандалами ваше ПВО, из, ага. э, она из вообще не перехватывает. Ой, слушай, насколько, насколько, я, насколько факт... я помню, ваше правительство и ваш этот, долг, который вы все время выступает, там, как его не помню фамилию, он вообще заявлял о том, что авиации у Украины уже нету и в принципе система ПВО подавлена. Не помнишь этого? В начале войны, в 22 году, когда первые ракеты, которые кто это, летели... Нет, а, кто это э, как его зовут? Ну, сейчас... Давай, давай, давай. давай. Спикер, спикер ваш, который все время выступает. Спикер давай, давай, армии давай. РФ. В очках такое. Коношенко. Блин, точно, Коношенко. Когда, когда он, да, как напиши, к, к, Коношенко, Да. Напиши. Напиши, Коношенков про уничтоженную э, авиацию России, Украины. Mm -hmm. про уничтоженную. Да. Да, уничтожили авиацию Украины. Ну, вы Белация. там ее раз 10 уже уничтожили. Угу. Да. Нет, давай проверим, без, без проблем. Давай, давай, давай. Та-та-там, в их числе. Да, действительно. И строя увидено почти вся украинская авиация. И заявила цены представителями Минобороны. РФ. А как так получается? А сначала специальные военные защитники уничтожены. 2786 э, украинских военных объектов сообщил официальный представитель Минобороны. Так, подожди, так, давай, все, ну марта. нашли, нашли, уничтожили ПВО, уничтожили авиацию. А ты говоришь, что если бы вы хотели, вы сначала, бы начали. Сначала уничтожили специальные военные операции, ага, ага. были уничтожены. Да. Так, все, вы уже должны залетать. Так, и в че? А вы вот меня это проверите или как? Что проверить? Ну, вы, вы три раза, говорю, уничтожили ну, вот нашу, так, нашу авиацию, наши эти... А самолеты все равно у нас летают, вертолеты летают, и ПВО у нас есть. Сначала специальная военная операция БМС... Это на какой момент новость? Сил. Ну, Но это вот то, что вот новость... Ну какой, какая смотрю. дата, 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 дата. А 29 20... я... марта 22 год. Смотри, 9 -го да, марта да, 22 -го я, я года. Я же тебе, я, ж тебе, я ж тебе про это и говорю. Да. Вы, вы уже уничтожили операцию, нашу авиацию и, и все ПВО. Он не пишет, он не говорит об этом. Насчитывалось до 250 исправных боевых самолетов и вертолетов. Uh -huh. а российскими воздушными силами на земле и в воздухе уничтожено 89 самолетов и 57 вертолетов. Uh -huh. То бишь, не все уничтожено. уничтожено? Вы, ты когда будешь с этот, можешь взять, даже есть подборка специально, там Медуза делала подборку со всеми выступлениями так. Коношенко, тогда он, когда он выступает и говорит, там, за сегодня было уничтожено там 50 авиации. Там, Подскажи мне, а Медуза и, кем спонсируется? Кто? Медуза, кем спонсируется? А, я не знаю. Так там, это же подборка. Причем здесь э, спонсируется? Ты можешь не слушать их новость. Да нет, нет. Ты можешь не слушать Слушай. их новость. Ты слушаешь самого я Коношенко. Должен... Нет, подожди. Я должен... Нет, нет. Понятно. А теперь давай. Нет, а теперь я должен мой ответ тебе. И, и, теперь вы, мой вы, тебе ответ. Никак. Ты меня перебил, теперь мой тебе ответ. Почему газа так. у вас не получится, как в газе? Потому что в газе нет ПВО. Читаешь? Да, я знаю. В Газе нет ПВО первое. В Газе в принципе нету такой армии, то есть это условно называемая кустарная. Это беженцы. Кустарная армия, да. Ну да. Вы воюете против профессиональной армии. Профессиональная армия. Ну да. Не согласен, да что профи. То есть ты считаешь, что украинская армия не профессиональная? Да нет. Почему? Почему нет? Нет, я так не считаю. Ага. Все-таки профессиональная армия. Нет, я я это не отрицаю, слушай. Ну ага. вот допустим взять ваших запрещенных у нас Азов, да, если их взять, ага. это достаточно такой никто не говорит, это многим тем признавалось, это это не обсуждается, это реально, ну бойцы, конечно, но <laughs> в Мариуполе их вышло очень много, очень много. А, а ничего, что вы три созова? месяца три тысячи человек пытались взять? <laughs> Блять, это самый ебаный момент был в истории, который вы три месяца, да? три месяца, ты говоришь, их очень много вышло, они вышли, они три месяца нагибали бы твою вторую ебатую армию так, три и... месяца, и вы нихера хера им сделать не могли. Сливались. Подожди, скрывались как крысы в многоэтажках, потому что работать а, по скажи а, мне, жилому да, сектору да. очень тяжело, где есть, где есть жилые, да, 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 жилой да. сектор, где есть реальные люди, гражданство. Да. Да, тебе как да. бы это любой Мариуполь скажет, то что как да. они там я работали, прям никогда не общался, я просто. никогда не общался с Мариупольцами, ты что там же столько Мариупольцы, которые да, почему-то да. в России 10 да, лет да. живут уже, они все все знают информацию, а мы с мариупольцами, ну, у нас, у нас... да у нас вообще они запрещено, у нас Мариупольцы в целом те, запрещены, кто... да, да, да. я те, тебе кто серьезно уехали. говорю, мы тебе вот... обратно да да, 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 ну, да, да. Они да. только на границу приезжают, спрашивают, вы откуда? Они говорят, с Мариуполя сразу разворачиваем, отправляем. Просто чтобы украинцы не, знаешь, не что слышали не Мариупольцев, не знаешь, и интересное. не понимали. А почему вот почему мариупольцы стоят все-таки вот в большинстве своем стоят за Россией? А сколько мариупольцев осталось осталось на территории Мариуполя? Ну сколько? Ну скажи, скажи мне, сколько. Нет. Ну, есть цифра, которую называли. Назови, сколько сколько ну, мариупольцев скажи. получили паспорта российские? Давай, так, где буд будем проверять? Напиши, давай, любую информацию. Российский пас, российский сайт бери. Сколько, сколько мариупольцев, мариупольцев, мариупольцев? Да, напиши, в сколько мариупольцев получили российский паспорт? Угу. Сколько мариупольцев? Да, скрывались в жилых домах, а вышли за Сазов Ну да, ну ладно, это уже отдельно пускай ищет. Да, да нет, это, это же все. Они, вот и и вот и это не не есть. отвлекайся. Не отвлекайся, не отвлекайся. Сейчас... Да нет, мне отвлечешься, потеряем суть. Ваши вот эти вот профы, э, <турфы> вот эти беспонтовые, сколько Так Мы сколько людей? Сферу, да, гражданство. Я ж вот подожди. Угу. С октября 22 года российские паспорта получило полтора миллиона жителей подселенных России регионов ДНР, ЛНР, Херсонской, Запорожской области. Мариупольцев сколько? Сейчас подожди. Так, тут общая инфа. ВК какая-то ссылка. Мариупольца получишь, ну, Там, да, наверное, люди. Ну, вот, в Мариуполе, оккупанты раздали 40 тысяч паспортов. Ну, это украинский, мы же не верим. Это... А, вот, смотри, ведомости.ру. У нас это вообще не пишет. Ведомости.ру. За этот период российские документы получили, это на новость на 7 февраля 2023 года. 103 тысячи человек. Ведомости.ру. Да. да, ну вот ведомости.ру читаю. Есть еще так, РБК. Не, РБК пишет общее. Это вот полтора миллиона, это то, что ты сейчас читал. Э -э так, это украинская новость. Мы ж ей не верим ни в коем случае, конечно же. Только российская, так. Ну, ведомости пишут два миллиона. Это ты с октября 2022 год. года российские паспорта на новых территориях. Но это ты общее читаешь? Нет, я тебе говорю про Мариуполь. Меня интересует именно Мариуполь. Ну вот. Я вижу вот только вот 40 тоже тысяч. Не знаешь, это где ты это я прочитал? Вот ну, я нет, на, читаю, на украинском нет, сайте я нет. вот прочитал 40 тысяч. Mm. Ведомости. Вот Давай а, по ведомости. Давай будем, по ведомостям да. пройдем. Давай. Смотри, полтора миллиона, полтора миллиона с учетом. С учетом получается Луганска, Донецка, где проживают где-то около уже миллиона... Не, были российские паспорта, где было двойное не, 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 гражданство. Нет, нет, Если там не было российских паспортов. Российские, об этом даже ваше правительство знало. Двойное заявило, гражданство. Луган... Двойное гражданство не Донецк да? не получают Добавок, российские. Было, было, а! было. Так значит двойное вы все-таки нарушали законодательство, раздавая это паспорта на территории Луганская? Двойное нет, подожди, двойное гражданство оно выделяется. Ты можешь для чего? Для своего региона. Ты можешь давать своему региону, да? Какое отношение Луганской Донецкой Мелкой? Нет, так? причем здесь регион? Нет, на основании, на основании когда они ничего. были, когда они Давай. жили в 19 году, они мы да. могли быть или там в 1995 году, они мы могли жить э, быть гражданами Украины и гражданами России. И это нормально абсолютно было. Ты что, Мариуполь, смотри, полтора, по полтора миллиона человек. Мы берем ну, с тобой, ты... смотри, Запорожье, Луганск, Донецк да. и вопрос Мариуполя. да? Сколько да. вот да. выведи просто цифру? Какая, какая приблизительно цифра на территории Мариуполя? Вот из этих всех цифр. из этих. Я миллионов. тебе не могу сказать, потому что я тебе еще раз Ну, говорю, условно, назови. Этого... Вот смотри, я увидел 40 тысяч. Есть еще сайт, вот ведомости там 100 тысяч писало. Ну, я, ну, я думаю, в районе 300 тысяч. В районе 300 тысяч? Это, Это я примерно, примерно. говорю. Это Там, если три, брать те, 300 тысяч 300 тысяч, получается, это у нас Мариуполь. Я не политик, Подожди, 300 тысяч Мариуполь, потом Мелитополь, потом Запорожская область, которая вся, в принципе, насчитывала на ваших выборах, как вы сказали, там около 100 тысяч человек. То есть это уже, считай, там все, самокупности полмиллиона. Это совокупности где, эта информация? Это выбор, выбор, выборчицы, как они? Могу проверить, да, тоже да, вести проверить, да? Проверь, Давай, давай. о, давай проголосовавший. -про в Мариуполе, в Мариуполе за воссоединение, единение. Проголосовали. А там, там... голоса на там... вряд ли будет читать. Не, количество там писали. Процентовка, да. Да, количество? ну, по, не по голосам. Там именно по голосам. Как и... выбор в России за город, который... Могу сказать, что та между двух одни, заводом Ильича и Азовсталью. Это два участка. Школа наша, две минуты, жива. Регнумру Думру пишет, 150 тысяч человек проголосовало. Давай... и О, Единая Конец... Россия, может, Единая Россия написала. Единая Россия будет такая у вас самая, наверное, правдоподобная, да? Они же самые честные у вас. Не, я не написали вообще. вас. Вообще, честный, я... вообще цифру у не вас написали. Кто так смотри, 100, мне. 150 тысяч проголосовало. И вот смешно, когда говорят за партию. У вас кто честный. Да, да, да. Я ж, я ж тебе это говорю. 150 тысяч проголосовало. Да, да, да. вы... Смотри, а какое население? Была. Ну, я я прочитал только что. Регнум ру. Ну, скинь сюда. ссылку. Куда я тебе ее скину? С телефона. Ну, вот, вот сюда. вот. Каким образом? Я с телефона. А, ты с телефона? А, с телефона... а подожди. Нет, я прочти, с телефона. Подожди, я с прочти. телефона ищу. Я ты мой... с телефона тоже ищешь. Но у меня инфы нет. У меня только, я не знаю, у меня вот. Процентовка. Так скажи мне, какое население в, в Мариуполе? Я не знаю. А как ты тогда сказал, что большинство? На выборах депутатов народного Совета. Тихо, тихо. Как ты сказал, 84%. что большинство? Как ты определил, что большинство? Большинство от какой цифры? Я, насколько помню, население Мариуполя полтора миллиона. Если я, я могу ошибаться, конечно. Одного Мариуполя? Да, да. Россия, город. Привет, Сирия. Нет, я же говорю, я могу ошибаться. Это же я ничего такого не говорю. Ну да, в три раза. Ну ладно, хорошо. А -а -а. Дальше что? Так вот, 150 тысяч проголосовало. В три раза, да? Ну да. А давай по поводу выборов кстати, поговорим. Меня очень интересует Запорожская область. Так. Скажи мне, пожалуйста, как Запорожье вошло в состав Российской Федерации, если в Запорожье не голосовал никто. А как, как, подожди, как это в Запорожье никто не голосовал? Ну, потому что вы в городе Запорожье ни разу не были. Так, да, дальше что-то. А, что? как а, вы а, а как может отделиться от Запорожья или что? Давай, давай по населению Запорожья. Смотри, население Запорожья 1,8 миллиона. Никакая, никакая, никакая разница. разница. Ну, Россия, Россия забрала, забрала территорию. Ага. Все, О, вот это территория, территория. Вы же сказали, что на основании референдума. Ну, так а может референдум на этой части проходить? А, так Или вы, вы же провели, смотри, знаешь, такой Болицкий есть? Давай послушаем с тобой Болицкого. Очень классный тип. Он кто такой, такой Болицкий? Это, ну, это губ... такой? губернатор этого района сейчас. Евгений Балицкий, губернатор. Со, губерна... Там... со стороны, со стороны России, Украины. Нет, со стороны России. Он сейчас да. нынешний так. губернатор. Слуш... Послушай его внимательно, вот что он говорит. Спасибо. Очень интересные новости рассказал. Теперь что касается а, спящих. Мы выселили большое количество семей. Это было очень непросто сделать. Выселили тех, кто так или иначе не поддерживал а, СВО. Те, кто оскорблял флаг гимна России, президента Российской Федерации. Таких людей мы, пользуясь положением, которое у нас на тот момент было, пока мы не присоединились в юридическом плане к Российской Федерации, мы таких людей повыселяли семьями целыми. И выселяли, потому что мы понимали, что это люди, которых нам не переубедить, и с ними надо разбираться, придется еще жестче. А скажи мне, пожалуйста, а как можно вообще провести выборы, где спросить, согласны ли вы за если тех, кто против воссоединения, вы просто тупо выгнали целыми, блядь, семьями? Он отметил, что выселение проводилось в соответствии с положением, действовавшим в регионе до его присоединения к России. Да, никто То есть спорит. он дал выбор людям. Да, Хочешь никто не спорит. Он их выгнал перед тем, как провести референдум. Он их выгоняет, оставляет только тех, кто за Россию. А где здесь ну, вопрос смотри Ими. ты выгоняешь человека, который имеет другую точку зрения? А как так получается, что вы тупо выгнали абсолютно всех тех, кто имеет другую точку зрения, а потом бегаете, а нас выбрало большинство, а нас выбрало большинство, блядь. естественно, если вы противоположное мнение, то выгнали. Блядь. Ну, правильно. Нет, ну... В смысле слушай, он же правильно. Поступил. Ты пришел на территорию другого государства. Да. На территории другого да. государства есть люди, есть, не спорю, смотри, в Украине есть часть да. людей, которые поддерживают Россию. Но он, не же, спорю. Подожди, Но он же не ты пришел, выгоняешь, не сказал. Ты выгоняешь нет, подожди. всех сначала. Он же не пришел, не сказал, типа, э, ребят, все. Ну, пусть с пляжа, все, вы нам не интересны. Да. Он же реально у людей спросил. Он, он, он же спросил. Еще хотите? Раз. Вот сейчас Россия идет. Процити, хотите Послушаем жить в еще России? раз. Еще раз послушаем. Не надо рассказывать так. за него, что он говорил. Он mm -hmm. прямо сказал. Mm -hmm. Те, кто не поддерживает СВО, нахуй. Не под не поддерживает флаг, нахуй. Не поддерживают президента mm -hmm. Путина, нахуй. И все. Он нормально поступил, я тебе Ах, еще раз говорю. Это нормально. Я тебе объясняю, То есть да. Ты, потому ты что выгоняешь я тебе... всех да, другое мнение, да. и это нормально. Это, это знаешь, как я выглядит? Тебе... Это знаешь, как выглядит? Это, короче, сейчас Америка там, допустим, на Камчатку заходит. На... А на Камчатке 90% Объясни людей... Мне, пожалуйста. Подожди, подожди. Нет, подожди. Если люди... Нет, подожди, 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 заводи, если... я закончу. Подожди, а еще раз. Я тебя ты выключу соняешь, звук, я тебя не слышу. Ну ты меня перебиваешь. Нет, так не канает. Не слышу тебя. Ты мне выключил звук, видимо, я тебе выключил звук. Сори, охелший бык. Он думает, что я его слышу. Oh. Ты думаешь, если ты мне выключил звук, я тебе не буду выключать? Ты что, собака? охерела, что ли, там или что? Ты мне звук включил? Псина. Ну, подождем. И переключился. Неудивительно. Обоспался с Болицким, теперь не знаю, что я говорить.